Вітаю всіх, хто зараз дивиться телеканал Марс ТВ. Ми завітали в Дарницьку районну адміністрацію та поспілкуємося особисто з головою району Геннадієм Сінцовим. Всі актуальні питання, які турбують мешканців, ми задамо голові району. Сьогодні з нами працюватиме керівник каналу Інтернет Здорова Україна Станіслав Ліповський. Я вас вітаю. Геннадій Львович, вітаємо вас. Дякуємо, що запросили. Розпочався осінній місячник з благоустрою. Розкажіть, будь ласка, які заходи заплановані в районі, можливо, якісь суботники, відкриття нових скверів, парків? Що взагалі заплановано <uimGülmefkum> на цей період? Основна задача за цей період – зробити наш район чище. А от деталі всього цього, скільки, чого і як заплановано, я думаю, що ми краще будемо отчитываться, что мы сделали, чем будем рассказывать, что мы запланировали. Несколько субботников будет обязательно. Я думаю, что это будет 11 и, по-моему, 18 октября. То есть мы дадим время жителям приготовиться, подготовиться и тоже принять участие в наших мероприятиях. И потом увидим в конце октября, работу которую мы провели и что мы смели сделать Можливо, запланована какая-то посадка древ кущев? обязательно это стандартные вещи которые обязательно будут выполняться на территории даринского района я не хотел бы говорить там в количествах деревьев в количествах кустов которые будут высаживаться потому что все эти цифры они неосязаемы, да то есть вот проговорить это можно, но вот uh, потрогать это, понять можно будет только после того, как это будет все посажено. Вот тогда можно будет отчитываться, рассказывать, что вот там-то это сделано вот так. Сделано теми-то усилиями, теми-то силами, потрачено столько-то средств на то или иное мероприятие. Мы порушили такую тему благоустрою. Вот мы сегодня вышли, спілковались с мешканцами, много кого турбуют от питания детячих майданчиков. Перед выборами, зазвучай, их открывают, а потом так про них забывают, они с часом mm -hmm. Вот, Что вы можете сказать? Ну, если мы говорим про те площадки, которые э, были построены депутатами или кандидатами тогда в депутаты Киевского городского совета, многими нынешними депутатами Горсовет, то не так много времени у нас прошло с того времени, с мая месяца, чтобы эти площадки у нас уже испортились. То, что э, передано на баланс района администрации, коммунальным нашим предприятиям, то, естественно, все это содержится в том виде, в котором может содержаться за те средства, которые у нас есть. А те детские площадки, которые были построены кандидатами в депутаты, я думаю, что их тоже необходимо будет каким-то образом приводить в порядок, если есть поломанные вещи. Пропоную послухати запитання від мешканки району дуже погані дитячі площадки в багатьох дворах, якби їх підрихтували якось краще на Григоренко 7Б, з того боку через дорогу. Ну вони ви знаєте, перед вибором завжди роблять, ставлять там деякі обновлюють, трошки підкрашують, а потім вони так і залишаються. Рік два, ніхто їх вже не фарбує, ніхто не підробляє, може там і цікаво, і ці пісочниці не переробляють, тобто там дійсно проблема дітям не гратися. На деле, багато многі площадки необхідно ремонтувати, необхідно приводити в якийсь порядок. І я записав площадку по Григоренко 7Б по цьому двору. Попробуем в этот э, месячник благоустроя обязательно там, привести ее в порядок да максимально. На балансе она, во-первых, находится, надо узнать. Э, ну, я вам... она у депутата на балансе так и стоит. <с> <с> Навряд ли она стоит у депутата на балансе, потому что ну, да, они передать, по факту не держат их на балансе. После того, как площадка была сделана, она просто оставляется на той территории, на которой она есть. Давайте я выясню этот вопрос просто более Скорее, подробно. Скорее всего, это ЖЭК, да. мабуть, может ней. быть, какие-то Может быть. Но ЖЭК там, робити, там не имеет повноважений реконструкцию делать, например, если там действительно какие-то цвяхи. Нет, на самом деле реконструкция, все зависит от того, какие средства есть у той или иной организации для того, чтобы восстановить эту детскую площадку. В Дарнице сейчас нет денег на восстановление таких подобных площадок? Я считаю, что в данный момент максимальное количество денег необходимо направлять на разные программы, которые касаются энергосбережения. То есть любая свободная копейка, которая может быть задействована в коммунальной сфере, она должна быть направлена на то, чтобы мы утеплили стены, отремонтировали крыши, закрыли двери, застеклили стекла. Вот на это необходимо тратить деньги. Детские площадки, то, что можно провести э, ремонты с минимальными затратами, конечно, это будет делаться, но большие реконструкции или замены детских площадок э, сейчас, э, я думаю, что этого не надо делать. Я еще раз повторюсь, э, необходимо попробовать э, привести наш жилой фонд к тому состоянию, что мы будем меньше потреблять электроэнергии, меньше потреблять газа для того, чтобы мы могли пережить эту трудную зиму. Но вообще, есть вероятность того, что мы ее переживем, как вы считаете? Естественно. Мы не первый раз вступаем в сложный период. Каждый год говорят, что каждая зима сложнее предыдущей. Это на самом деле так, и на самом деле будет тяжело, но я думаю, что мы с этими вещами справимся. Была уже проверка техники ну, до зимы, посыпкового материала? Как, как раз этот период сейчас проходит. Как раз сейчас идет закупка соли, песка, готовятся соляные песчаные сумеши. То есть весь этот процесс идет сейчас. Сейчас как раз наши дома получают форму Е8. Мы подтверждаем готовность к отопительному периоду. Коммунальное хозяйство наше фактически на 100% готово к этому процессу. Есть небольшое торможение в тех домах, которые у нас предковываются ОСББ, ЖБК, да, инвестиционные дома. Там председатели этих объединений не так быстро и спорно проводят необходимые работы. Но я думаю, что мы в самое ближайшее время все это подготовим сделаем. Ви є активним користувачем інтернет мереж, соціальних мереж, це дуже приємно. Ми нещодавно були спільно з вами на громадських слуханнях в 303-й школі от з приводу благоустрою, озера Сонячне, і, в принципі, багато мешкань. Ну, прийшло на ці слухання не дуже багато, 35 чоловік. От що ви можете сказати про цей проєкт, тому що люди навіть не дали вислухати. От цього приватного підприємства, під, приватне підприємство Озон, що вони, власне, хочуть там зробити, окрім от благоустрою, так, вони ще там хочуть кафе дитяче з паровозом. От як ви загалом до цього ставитесь uh -huh. і що ви там. Давайте, я об'ясню свою позицію і обісню, по чому е я захотів провести громадське обговорення. Як правило, е жителі спрашують про те, какого цвета будет дом, да, а, какая этажность будет в том или ином здании, которое построят, как будет выглядеть кафе, уже когда земля отведена, когда уже весь процесс подготовки документа, сбора документов уже закончен, и к жителям приходят уже и ставят их перед фактом того, что на этой территории что-то будет строиться. Земля отведена уже? А, нет. Поэтому в этот момент вот, мне очень э, хотелось и хочется на будущее, чтобы жители принимали участие именно в процессе перед землеотводом, для того, чтобы у жителей спрашивали, хотят ли они, чтобы здесь что-то было построено, каким образом и как э, будет функционировать то или иное заведение, которое будет здесь построено. В Дарнинскую администрацию обратилось частное предприятие. И неважно, это озон, азот или кто-то другой обратились с предложением благоустроить территорию вокруг озера. Каким образом? Естественно, денег для того, чтобы приводить в порядок большие территории в городе Киеве сейчас нет. Предприниматели сказали о том, что они готовы благоустроить территорию, за это они хотят, чтобы им разрешили на этой территории построить детские кафе и разные развлекательные вещи, опять же, для детей. Перед тем, как что-либо вообще говорить и с ними на любые темы, я сказал одну простую вещь. Ребята, есть жители, там есть дома, там есть люди, которые отдыхают возле этого озера и пользуются этим озером в том виде, в котором оно существует. Поэтому изначально выходим к жителям, рассказываем им о том, что вы хотите, после этого мы принимаем решение. Дякую. Mm -hmm. Я пропоную послушать запитание от Петрик Дарины. Наверное, хотели бы попросить больше внимания к нашим ученикам, потому что есть очень талантливые дети, и иногда им просто не хватает внимания, нет возможности раскрыть свои таланты. То есть, как вариант, делать там больше каких-то акций благотворительных, чтобы ну, наши талантливые ребята выступали, показывали свои таланты, и тогда у них будет больше возможностей. Знаете, давайте сделаем таким образом. Если э, Дарина не сама, если у нее есть ее активные друзья, которые э, знают, в каком конкурсе они хотят принять участие, какой фестиваль они хотят организовать на территории Даринского района, пусть обращаются с своими предложениями, и я поддержу те предложения, которые они сделают. Перейте. Давайте организуем когда-то в 2006-2010 у нас на территории района был такой конкурс, назывался он «Полоновые Тадарница». Вполне можно это все восстанавливать и проводить на уровне района. Почему нет? Если у ребят есть свое видение на проведение такого фестиваля, такого творческого слета, как угодно это можно назвать, Пожалуйста, давайте попробуем, реализуем это на территории района. Мне это ну, интересно. мы их пригласим, они тут, слава богу, рядом. далеко ходить не надо через дорогу. Кстати, ученическое самоуправление это достаточно интересная вещь. В свое время моя старшая дочь была президентом Даринского района, президентом этой ученической ученического самоуправления Стрела в территории Даринского района. Очень активно, очень интересно, и я помню, как я помогал ей и был загружен по ушу в эти все вещи. Это интересно, это, это очень классно. Сам был председателем студенческой организации своего университета, поэтому ну, вот, Если, есть, и если есть ребята, которые готовы чем-то заниматься, тем более такими вещами, супер. Давайте. Я пропоную послухать и запытание видно души пенсионерки. Ну как, я не могу сказать, что я занимаюсь спортом, но мне приходится поддерживать здоровье. Все-таки 62 года, это ж не 6 лет, хотелось бы внуков женить и замуж отдать. Вот. Поэтому, конечно, вот если бы в спортлайфе для пенсионера давали какую-то скидочку, тем более я уже не один год хожу, а это можно же повторно уже давать. Вот. Или хотя бы я пошла не столько из-за тренажерного, сколько из-за бассейна, они не разделяют никак. Тоже тяжело. Я бы только бассейн взяла, он бы, конечно, мне дешевле обошелся. Вот. Поэтому пожелания, конечно, такие, тоже обратить на пенсионеров внимание. Готов по поводу э, скидки для данной пенсионерки попробовать самостоятельно для нее получить эту скидку. А загалом что вы можете сказать вот, про дозвильные пенсионеры? Багато людей, які дійсно сидять вдома, їм нема чим зайнятися. От що ви можете їм порадити, або якісь гуртки порекомендувати? Є є у нас е кружки в Домі культури Дарница? Там е всегда было е что-то для ветеранов, и танцевали, и пели. Есть е в управлении социальной защиты институт третьего третьего веку. Он там работает, туда можно приходить и от танцев до обучения английскому языку это всегда есть, поэтому могут перезвонить <coughs> ко мне в приемную 564 9010 и там получить полную информацию вот я же говорю про Институт Третьего Вику, и там есть чем заняться всем возрастам, особенно пенсионерам. Спасибо вам за співпрацю, пане панагинадию, да. да. Дякую Станислава, еще был из намы. До новых встреч на телеканале Марш ТВ, да, а да, также да. долучайтесь до наших обговорень на сторінках Facebook и ВКонтакте. До свидания.